Мария Гавриловна очень его отличала. При нем необыкновенная задумчивость ее оживлялась. Нельзя было сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, заметя ее поведение, сказал бы: если это не любовь, так что же? Бурмин был в самом деле очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам, ум приличия и наблюдения, безо всяких притязаний и беспечно насмешливый. Поведение его с Марией Гавриловной было просто и свободно. Но что бы она ни сказала или не сделала, душа и взоры его так за нею следовали. Он казался нрава тихого и скромного, но молва уверяла, что некогда был он ужасным повесою. И это не вредило ему во мнении Марьи Гавриловны, которая, как и все молодые дамы, вообще с удовольствием извиняла шалости, обнаружившись смелость и пылкость характера. Но более всего, более его нежности, более приятного разговора, более интересной бледности, более перевязанной руки — молчание. Молчание молодого гусара более всего подстрекало и любопытство, и воображение. Она не могла не осознавать в том, что она очень ему нравится. Вероятно, и он со своим умом и опытностью мог уже заметить, что она отличала его. Каким же образом до сих пор не видала она его у своих ног и еще не слыхала его признания? Что? Что удерживало его? Робость? Это было для нее загадкой. Подумав хорошенько, она решила, что робость была единственной тому причиной и положила ободрить его большей внимательностью и, смотря по обстоятельствам, даже нежностью. Она приуготавливала развязку самую неожиданную и с нетерпением ожидала минут романического объяснения. И ее военные действия имели желаемый успех. По крайней мере, Бурмин впал в такую задумчивость, что черные глаза его с таким огнем останавливались на Марье Гавриловне, что решительная минута казалась уже близка. Соседи говорили о свадьбе, как о деле уже конченном. А добрая Прасковья